Межрегиональный турнир по волейболу памяти Бориса Лиги торжественно открылся парадом команд из разных городов Сибири. Здесь были представители Читы, Иркутска, Ангарска, Усолья-Сибирского. Турнир проводится в 18-й раз. Первый был организован в 2000 году. В соревнованиях участвуют девушки и ученицы 5-7 классов. В начале мероприятия выступили творческие коллективы, чтобы поддержать команды. Это у нас традиционный межрегиональный турнир, 18-й уже по счету. И в этом году мы его проводим по двум возрастам. По старшему возрасту у нас девочки 5-6 года рождения, младший 7-8 год рождения. По старшему возрасту у нас 9 команд. 5 команд из Иркутской области, а по младшему возрасту 8 команд. Из них тоже 4 команды – это команды Иркутской области. Прежде всего, вот лично для меня Борис Вович – это не только тренер, у которого я когда-то тренировалась, это еще и мой научный руководитель. Аспирантуру я заканчивала под его руководством. Борис Лига, создатель музеев физкультуры и спорта в Забайкалье, основал первую женскую волейбольную команду в Агинском округе, которая не раз становилась победительницей соревнований среди педагогических училищ. Он видел, что у женского спорта есть будущее. Как тренируются девочки в наше время, рассказала тренер-преподаватель из Ангарска. Я сюда приезжала как участница очень давным-давно, играла по 95-96 году. И вот второй раз уже приезжаю сюда на турнир как тренер, преподаватель. Привезла 2 команды в этот раз, уже своих девочек, то есть уже учу их тренироваться, играть правильно. Мы будем показывать, чему мы научились. Не скажу, что их сильно уж совсем так тяжело тренировать. Главное, чтобы у них было желание. Если у них горят глаза, если у них есть желание, то тренировки проходят очень хорошо. Девочки получат полезный опыт борьбы и заряд положительных эмоций от турнира. Соревнования продлятся до 21 апреля. И пусть победит сильнейший. Татьяна Салихова, Татьяна Шафеева, Анастасия Шадрина. ЗАП ТВ.